Всем привет! Тематика сегодняшнего видеообзора посвящена железнодорожной технике, и я хочу вам показать довольно редкую и, на мой взгляд, интересную модель в масштабе 1 к 43. Мы посмотрим на мотовоз от производителя Model Pro. Это довольно старая масштабная копия, она уже снята с производства, и впервые ее представили 24 июня 2020 года. На тот момент цена на это изделие составляла 6950 рублей, и было представлено два варианта готового исполнения. Вариант со следами эксплуатации стоил чуть дороже, чем чистая модель, и вот цена составляла 7550 рублей, и чуть позже, под конец 2020 года, AVD Models также представил подобную модель в виде набора для самостоятельной сборки. Его цена составляла на тот момент 3450 рублей. И если говорить о железнодорожной технике, то, конечно, масштаб 1 к 43 это не тот масштаб, в котором подобную тематику собирает основная часть коллекционеров. И я посмотрел, железнодорожная техника выпускается в различных масштабах, но более популярный масштаб это 1 к 87. И здесь, опять же, есть некоторые нюансы. По моим наблюдениям, принято, чтобы железнодорожная техника была функциональна, то есть локомотивы самостоятельно передвигаются, они могут тянуть за собой железнодорожный состав. У них довольно много различных вагонов для перевозки пассажиров, для перевозки топлива, леса, автомобилей и так далее. В масштабе 1 к 87 очень много различного антуража, который тоже составляет довольно большую часть коллекционирования. Это могут быть различные земельные участки, дома, разные типы железнодорожного полотна, железнодорожные переезды, также легковые и грузовые автомобили, которые можно использовать в качестве украшения композиции. Здесь же Model Pro представил полностью статичную модель. Она сделана из эпоксидной смолы, довольно хрупкий материал. Какого-то функционала этой модели не добавишь, но тем не менее ее можно поставить на полочку. И это не первая модель, которая представлена производителем Model Pro. Я вам вкратце расскажу, что они предлагают на сегодняшний день. Первая модель, которая вышла под данным брендом, была Автоматриса. Она была представлена 11 ноября 2019 года в двух вариантах исполнения: чистый и со следами эксплуатации. Первый вариант продавался за 6520 рублей, второй вариант стоил 6860 рублей. Затем была представлена автодрезина грузовая монтажная, опять же в двух вариантах исполнения, в чистом и со следами эксплуатации. Первая модель поступила в продажу 25 марта 2020 года, ее цена составляла 6600 рублей, а вторая модель вышла чуть позже, 27 мая 2020 года. Ее цена составляла 7350 рублей. Затем был представлен тепловоз, он поступил в продажу 10 июня 2020 года, его цена составила 6950 рублей. Кстати, такой тепловоз тоже есть в моей коллекции, если у вас будет к нему интерес, я тоже его покажу в одном из видеороликов. Затем последовал мотовоз, который мы рассмотрим в сегодняшнем видео. После него в продажу поступила автодрезина в одном варианте исполнения. Она поступила в продажу 10 марта 2021 года, и цена составила 4800 рублей. Затем последовал грузовой моторный вагон в двух вариантах исполнения, в чистом и с следами эксплуатации. Первая модель появилась в продаже 15 сентября 2021 года, ее цена составила 7350 рублей. Вторая модель появилась в продаже 22 сентября 2021 года. Ее цена составила 7850 рублей. Затем в продажу поступил узкоколейный мотовоз. Он появился в продаже 9 февраля 2022 года. Его цена составила 4820 рублей. И последняя модель на сегодняшний день — это дрезина в медицинском исполнении. Она поступила в продажу 13 июля 2022 года. И ее цена составила 5900 рублей. Если посмотреть на данного производителя, то у него, на мой взгляд, три типа масштабных копий. Есть вполне удачные модели, которые можно смело брать в коллекцию. Есть спорные модели, которые в некоторых случаях уступают своим аналогам от других брендов, но в некоторых случаях они выигрывают, потому что попросту другие бренды ничего не предлагают подобного. Есть откровенно
халтурные модели, которые не очень хорошо повторяют оригинальный прототип, стоят довольно дорого и нету смысла их иметь в своей коллекции. У меня в общей сложности от этого бренда порядка 10 масштабных копий. Я вам уже демонстрировал вилочный погрузчик, который мне очень понравился. Также вам демонстрировал автогрейдер, который я, скорее всего, отнесу к спорным моделям. Но, опять же, особо аналогов в этом масштабе подобной техники никто не предлагает. Итак, как я получил данную модель? Мне ее подарил один мой очень хороший друг. И эта модель ко мне пришла без оригинальной упаковки. Хотя здесь коробочка точно такая же, как и на обычных изделиях от бренда StartScale Models, только отличается картонная коробка. И также у этой модели отсутствуют некоторые навесные детали, такие как подножки, также цепные устройства, и было пару мелких деталей, отсутствие которых не сильно бросается в глаза. И если взять модель в руки, то первое, что ощущается, это ее вес. Она практически ничего не весит. И еще раз повторюсь, это очень хрупкая конструкция. Лишний раз ее в руки я брать не советую. Железнодорожное полотно можно отсоединить. Оно окрашено в черный цвет. Конечно, хорошо бы было выделить металлическую поверхность, но производитель здесь решил сэкономить. И железнодорожное полотно крепится к масштабной копии при помощи двух крепежных винтов. Я их уже открутил, чтобы было легче демонтировать данную деталь и показать ее вам. Но эти элементы тоже у меня есть в наличии. Давайте посмотрим на сам мотовоз. Он довольно хорошо окрашен. Конечно, есть некоторые сколы на лакокрасочном покрытии, но опять же, эта модель мне уже досталась в таком виде, она БУ, можно так сказать, поэтому особых претензий я к ней не имею, что есть, то есть. Довольно интересно сделаны внутренности кабины, как можно видеть, здесь окрашено сиденье, также есть различные органы управления данным мотовозом. Поручни довольно ажурно изготовлены. У меня одного поручня не хватает. Но я его как-нибудь впоследствии сюда добавлю. Тележки в целом тоже довольно хорошо проработаны. Есть раздаточная коробка, карданные валы. И нижняя часть мотовоза покрашена в серый цвет. Надписи нанесены методом тампопечати. Смотрится тоже вполне реалистично. Сзади есть грузовой отсек. И, конечно, есть некоторые нюансы, так как эта модель изготовлена из эпоксидной смолы. Здесь довольно толстые стенки. Возможно, у настоящего мотовоза часть кузова чуть тоньше, чем должна быть на масштабной копии, но это нюансы, связанные с технологией изготовления. Давайте покажу вам для сравнения масштабную копию легкового автомобиля «Волга» от производителя «Наш Автопром». Я думаю, вы представляете размеры этого легкового автомобиля. И, как можно видеть, мотовоз не намного крупнее, чем легковушка в 43-м масштабе. И что можно сказать в заключении? Стоит ли покупать такую модель в свою коллекцию? Так как эти модели уже сняты с производства, то найти их в свободной продаже довольно сложно, особенно если мы говорим о первоначальной рекомендованной розничной цене. Я пробежался по российским интернет-магазинам. Сейчас подобная модель встречается в продаже, но стоит уже на 1000 дороже, чем ее первоначальная рекомендованная розничная цена. Для тех людей, которые коллекционируют железнодорожную технику, подобное изделие не представляет большого интереса, потому что здесь не каноничный для подобной техники масштаб, она не имеет функционала, довольно хрупкая.
Опять же, эта модель довольно необычная и редкая. Люди предпочитают коллекционировать то, что они видели своими глазами. Все же хорошо, что Model Pro выпустил подобную технику, но я рекомендую вам приобрести за эти деньги более подходящую для вашей коллекции масштабную копию. Спасибо, что досмотрели видеоролик до конца. Если вам понравилось данное видео, не забывайте поддержать его лайком. Также вступайте в мои группы в социальных сетях ВКонтакте и Фейсбуке, жмите на колокольчик, если вы не сделали этого раньше, и можете заглянуть на мой второй канал, там тоже выкладываются видеоролики на масштабные модели из моей коллекции. А на сегодня это все, до новых встреч, пока-пока.